Справжнє свято для харків'ян. Для всього Харкова ми зустрічаємо нашу нову поліцію. Моя нова поліція, якій я довіряю всіціло. ціло. Сьогодні ми тут е, з однодумцями, з демократичного альянсу, нашими кандидатами, однопартійцями, вітаємо наших однопартійців, які тепер стоять же в формі, цього разу. І хочеться вірити в те, що наш Харків буде у безпеці. Тепер з цими молодими людьми, які вірять в нашу країну. Політична партія Димальянс це є демократичний європейський вибір, демократичний європейський напрямок. І сьогодні в Харківщині. Новий представляють департамент, департамент поліції. І ми сьогодні дійсно тут для того, що це новий демократичний європейський вибір. Я особисто радий двоє, і сьогодні в строю стоїть мій зять, тобто мій син. Він буде сьогодні приймати присягу на захист і благополуччя нашого Харкова, нашої слабожанщини і нашої України в цілому. Ты ее любишь? Да. Где, папа? Вон. Сегодня достаточно знаменательный день в истории Харькова. Сегодня тот день, который мы все приближали. Приближали все демократические силы, все активные, неравнодушные граждане и в том числе э, партия Демальянс. Сегодня день, когда в Харькове наконец-таки появятся люди на улицах в форме полицейских, к которым можно обратиться и которые обязательно вам помогут. Мы возлагаем огромную надежду на этих ребят. Мы видим в этом первый шаг в наше европейское будущее. И мы хотим поздравить их и пожелать всего самого лучшего, успехов. И чтобы наш Харьков стал мирным, благодаря их усилиям, стал безопасным и стал процветающим городом. государство пытается показать, к чему она стремится. Она стремится к тому, чтобы быть государством, которое стоит на законе, а не над законом. Которое служит людям. Служит в том числе и вашими руками. Так что поздравляю вас. Вы сегодня заступаете на службу защищать вот эти очень важные принципы. Поздравляю Харьков. Я хочу, чтобы вы знали, что у вас один из самых лучших наборов, которые мы пока видели. И меньшего от Харькова конечно никто не ожидал. Так служите и защищайте, уже начиная сегодня. И нет работы более достойной, чем работа хорошего полицейского. Уважаю вас. Слава Украине! Прошу, с гордостью носите жетон и форму полицейского. Наш девиз – служить и защищать. Слава Украине! Я могу вам сказать, что вы всегда можете рассчитывать на поддержку областной администрации. Вы всегда можете рассчитывать, и скажу от имени харьковчан, и думаю, они меня поддержат на харьковчан. Но мы, конечно же, хотим их взаимности. И мы уверены в том, что вы в Харькове будете наводить законный честный порядок. И наша кредо все перед законом равны. Абсолютно все. Государственные служащие, полицейские, политики, чиновники и все остальные. Закон один для всех. Мне бы очень хотелось, чтобы именно этот девиз, лозунг и правило стало обыденной жизнью в городе Харькове. Вот вот Сердце тримтит. Мы переживаем и по справжнему пишаемся нашими коллегами, Нашими харків'янами, хлопцями і дівчатами, які вийдуть на вулиці Харкова для того, щоб зробити Харків безпечним. І так чудово, що всі ми разом з вами доклали зусиль для того, щоб Харків процвітав. Наша команда демальянсу буде робити це і далі. Час жити гідно.